Как с помощью баночки пивка избавиться от кашля и убрать всю мокроту? Сейчас расскажу. Подогреваем пиво, но ни в коем случае его не кипятим. Подогрели молоко и к этому молоку добавляем наше теплое пиво. И сюда же на кончике ножа добавляем сливочное масло. Совсем немножечко, вот столько хватит. И все хорошенько перемешиваем. Этот напиток лучше всего пить перед сном на ночь. Уберет твой сухой кашель, размягчит кашель. Уберет отхождение мокроты. Просто выпиваешь этот стакан, и кашля у тебя не будет.